Друзья, приветствую вас! Устраивайтесь поудобнее. Сегодня будет очень интересный разговор с профессионалом своего дела. Сердце радуется в десятикратном объеме, размере, когда понимаешь, что твои земляки из города Гатчина добиваются огромных успехов. Строят бизнес, строят карьеру, личную жизнь, путешествуют и вообще находятся на своем месте. К сегодняшнему разговору я приглашаю специалиста и коуча, специалиста по архетипам. И сегодня мы будем раскрывать все карты, все тайны архетипов. Юлия, заходите, пожалуйста. Добро пожаловать. Попробую еще раз. Так, отлично. Секундочку. Юлия, я вас вижу и слышу. Это я успех. вас пока нет. Да, ну жду. Сейчас подгрузится все. Всем привет. Меня вечер. зовут Соловьева Юля. Я занимаюсь так или иначе, наверное, темой архетипов всю жизнь, потому что с детства я очень любила сказки, я очень любила фольклор, прочитала просто все, до чего у меня дотягивались руки. Вот. А потом уже где-то в возрасте 20 лет у меня в первый раз, то есть я подумала, что я что-то делаю не так в отношениях, и я познакомилась с первой архетипической системой. Потом начала свой бизнес уже совместно с мужем. Как догадываетесь, вопрос по отношениям я решила. Да, бесспорно. Да. И встал вопрос проявления профессиональных компетенций, работы именно с ними. И тут я познакомилась с архетипами во второй раз для личного развития, а в третий раз я познакомилась с архетипами уже ближе к, лет так 5-6 назад, когда в 17-м году, нет, в 16-м даже, в 16-м году, когда встал вопрос развития брендов, такого качественного, очень глубокого пиара, маркетинга, и как используются архетипы непосредственно в брендинге. И вот в 2020 году меня моя подруга, сейчас это мой бизнес-партнер, очень подталкивала к тому, чтобы я начала вести свои курсы по архетипам, делилась опытом, перестала сидеть на своих знаниях. И я сделала очень успешный курс «Архетипы для жизни», он называется, где рассказываю о системе архетипов, что это такое, как и для чего они нужны, как их использовать, как их использовала я, как их использовать для, в личной жизни, да, если так можно сказать, для саморазвития, как их использовать для маркетинга, в целях маркетинга. И, соответственно, сейчас на базе вот того курса, который был, сейчас уже идет коучинг, большой такой объемный трехмесячная программа, собственно, в партнерстве. Я ее веду. Вот, но это коротко. Коротко о себе. Да. Великолепно. Вот, Юлия, именно. а скажите мне, вот откуда все-таки ноги растут? Из классики психологии, из отца-основателя Карла Юнга, который как раз-таки и раскрыл миру, да, 12 архетипов? Сейчас расскажу. Там есть сейчас много кто говорит об архетипах и говорят по-разному, скажем так. Вообще архетип, слово архетип, оно известно еще со времен Платона, то есть это они уже были известны во времена Древней Греции, и дословно это переводится как первообраз, потому что архетипы — это первообразы в нашем бессознательном. Позднее для современного психологии, психоанализа архетипы нам дал уже Карл Густав Юнг, но это не та система из 12 архетипов, которая очень популярна сейчас. Это другая система, где есть архетип дитя, архетип старца, женщин, анима, анимус. Соответственно, там есть мана, личность, это сверхъестественные силы, наше восприятие сверхъестественных сил. Вообще, сам Юнг, он, как утверждает ряд источников, был человеком очень, таким чувствующим, очень глубоким, и большое счастье, что он оставил нам столько материалов, потому что, когда мы погружаемся в глубины бессознательного,
уже так немножко становятся более размытые границы, например, вот где вот эта вот манна личности, начинается что-то, что сейчас относят к эзотерике, а где заканчивается психология. У меня подруга была близкая, лучше, вот она поступила на психфак, а я тогда, ну, в Санкт-Петербургский университет. А я тогда очень увлекалась в то время эзотерикой, и когда я с ней разговаривала, у меня как раз вот этот вот момент, а где же вот заканчивается одно и начинается другое, он был не до конца для меня лично понятен. Сейчас я просто живу в концепции, что я единственная причина всего, что со мной происходит, вот, что мое мышление, то, как работает, то есть то, какие у меня убеждения, какие у меня первичные реакции определяют ту реальность, в которой я живу. Кто-то называет это магией, кто-то называет это психологией. Я считаю, что это ближе все-таки именно к пониманию мышления, фокусировки внимания. Много исследований сейчас на эту тему. И то, как я даю архетипы, это классическая психология. Хотя все время меня пытаются, а давайте астрология, а давайте мы вот это, а давайте Вот, вот то. кстати, я хотела уточнить, Да. вообще число 12 достаточно сакральное, правда? Ведь 12 месяцев, 12 знаков Да. зодиака и так далее. А не знаю, там, что связано с арканами, их тоже 12 в картах Ну, Таро их или нет? больше, Больше? да. Если обращаться в истоки, то Карл Густав Юнг, он изучал в том числе буддизм, в частности, есть в буддизме калачакра тантра, она считается закрытая, ну, точнее, в общем, тантры бывают разного уровня в буддизме. Вот, если вы откроете мандалу калачакры, это та тантра, которой занимается Далай-лама. Вот. И, соответственно, там Существо был... явно высшего порядка. То есть это Да, эксклюзивная, да, скажем так, тантра для него. да. То есть это из закрытых тантр единственная тантра, куда можно просто, как бы, есть сокрытые, есть явные. И вот это единственная, которую можно получить именно посвящение публично. То есть его дает Далай-лама, например. И, кстати, вот кто из Петербурга, кому интересно, Дацан, который в Петербурге, он тоже именно в направлении калачакры идет. И, соответственно, там 4 сектора, которые, то есть 4 сектора, 4 стихии, да, так же как в зодиаке 4, да, тоже вот этих вот больших сферы. И, соответственно, каждая из этих сфер, она как бы подразделяется на 2, а теперь фокус. То есть всегда спрашивается, где еще 4, чтобы получилось 12. В калачакре, то есть там дворец калачакры, он ориентирован по сторонам света, то есть по стихиям, и там есть как бы композитор, это условно как вершина пирамиды, это то, что все связывает, и тоже там 2 направления, и то, что называется безначальным, то есть это как область вот именно магического, бессознательного, подсознательного, и таким образом получается, что там тоже 6 вот этих вот секторов, 6 цветов, они, кстати, раскладываются по цветам радуги, тоже. И получается таким образом, что полностью соединяется вот эта вот система. И та система, которую дала Пирсон из 12 архетипов, ее система, которой я тоже пользуюсь, она как раз, ну вот я у себя на курсах, я рассказываю, как она раскладывается по мандале, вот как раз калачакры, то есть это знание, которым уже много тысяч лет. И, то есть эта связь, она прослеживается в тысячелетиях. И, соответственно, дальше мы уже непосредственно вот эти зодиакальные системы, они тоже построены на архетипах, нумерологические системы. То есть, когда ко мне приходят астрологи, нумерологи, human design, они все как бы находят, что да, это пересекается, да, на этом стоит. Поэтому, ну, в чем большое отличие системы архетипов и за что я так сильно ее люблю? В том, что когда кто-то что-то определяет по дате рождения, это подразумевает некоторую, ну, как предначертанность, да, некую судьбу. А когда, я не пойму, что со светом, вроде у меня и свет есть, но почему-то такое тусклое. Ну, у меня по крайней вас видно. Да? Прямо вот лицо освещено великолепно. Замечательно. Все светится. Вот.
Супер. Вот. И, соответственно, в системе архетипов все по-другому построено. Архетипы — это то, что нам досталось по наследству из коллективного бессознательного. Они все есть в нас уже. Мы можем архивировать, да, либо архивировать, либо активировать, что лучше, любой. И таким образом не жить потому, что нам предначертано, а стать самому творцом своей судьбы, то есть выйти из матрицы условно. Стоп. А как? Если их Да. всего 12, и они могут Да. появляться в разных там ситуациях и на разные, там, не знаю, количество процентов, назовем это так, как же мы можем выпрыгнуть из этих 12, превратившись в номер 13? Эксклюзив, Условно, начало? да. Есть там такой номер 13, скажем так. В каждом из нас, это Юнг тоже описывал, то есть центральная структура, как ядро нашей личности, она называется самость. То есть это самое главное, это мы, ну, как настоящие, мы подлинные. Вот если взять архетипическое колесо, ну, в общем, архетипы, их 12 штук, они расположены как колесо, и они там, ну, как осями идут, на самом деле. И связаны тоже с прямо противоположными. И вот когда в центре, они все пересекаются в одной точке. Это и есть самость. Когда он архетипический, что такое вообще архетип? Зачем он нужен? Архетип — это что-то, как можно сравнить самое ближайшее инстинкту высших животных. То есть это те программы, которые передаются нам по наследству и упрощают нам жизнь. И там, где нет нашей собственной идентичности, да, то есть мы не думали, не осознавали, у нас нет позиции какой-то по этому вопросу, все полости заполняются архетипическим содержимым. То есть все, что было в социуме... Хотим этого или не хотим, они все равно будут давать о себе знать. То есть мы этого можем и не понимать абсолютно. Да, мы, как правило, большинство людей этого абсолютно не понимают. Добраться до своего бессознательного большинству людей достаточно проблематично. И в этом плане архетипы — это как раз такой инструмент, с помощью которого намного проще найти связь, то есть выстроить вот эту связь со своим бессознательным и получить инструменты для того, чтобы своему бессознательному объяснить, что же я хочу, что же, как бы, в какую сторону мы движемся. У меня есть любимая шутка на эту тему. Представим, что наш мозг, да, наше сознание и наше бессознательное — это, ну, предприятие по добыче там алмазов или золотой руды. Вот, у нас есть там, не знаю, 10% работает 100 человек. 10 человек-менеджеров — это то, что мы осознаем. Вот, они сидят у нас где-то здесь, да, там в лобной доле, где центр принятия решений. Вот. И вот эти 10 человек дают команду тем 90 рудокопам, которые сидят в нашем бессознательном. Типа, ребятки, давайте копать, мы хотим алмазы. Вот. А бессознательное не всегда, как бы, знаете, как игра в испорченный телефон. Наше бессознательное хорошо, если мы дали команду копать алмазы, а если они услышали просто копать. А очень часто человек, когда говорит, он даже не осознает, ну, например, когда человек говорит, что он там потратит на что-то, ну, самый простой пример, да, потратит на что-то время или деньги. Что такое слово трата? Трата — это утрата навсегда. И, соответственно, какая была команда тратить? Сливаем, давайте, ребята. И вот как бы 90% этих рудокопов начинают жизнерадостно копать не в том направлении, скажем так. То есть наше бессознательное — это как наш добрый джин, который готов исполнить любое наше желание, но мы должны очень точно понимать, что мы хотим, и без всяких, ну, скажем так, не, да, когда человек, например, проговаривает какую-то свою цель и тут же придумывает себе, почему у него этого не получится, то что наши 90 рудокопов говорят? Копаем, чтобы не получилось, мы поняли, ребята, да, будем копать. То есть нужен какой-то третий человек, скажем так, медиатор, который бы знал, что происходит на том уровне, и докладывал наверх, а они уже, соответственно, принимали решение. А что это за связующее звено? Когда мы занимаемся темой архетипов, изучаем их, какие там тени, какие моменты, какие ситуации привели, например, к тому, что архетип в нас заблокирован, работает не в полную силу, да, не является вот этим, как бы, как сказать,
проявляется, ну, в искаженном виде. Вот когда мы с этим разбираемся, то есть наше бессознательное, оно понимает образы и эмоции. Оно слова-то, ну, понимает, но в меньшей степени, скажем так. И, соответственно, когда мы работаем с архетипами, и там идет сразу визуальная картинка, это опыт, который, ну, накоплен сотнями поколений людей. И мы связываем это в своем бессознательном. Так вот, то есть мы с помощью этого мы говорим, например, я хочу включить себе героя, или я хочу включить себе искателя, или любовника. Но даже по названиям становится примерно понятно, что мы вообще хотим. Вот. И, соответственно, но суть, как бы, она немножко даже не в этом. Ну, такая подлинная совсем суть. Это как инструмент, это как часть на пути. А настоящее, то, как бы, что является подлинной целью, это уравновесить вот эти все архетипические перекосы, да, проработать вот этот архетипический материал, понять, что в нас, ну, скажем так, привнесенного, родительская программа или программа социума, или еще, да, какая-то программа по роду, может быть, да, какая-то идет, ну, будем считать, что она родительская. И выйти в эту центральную точку, да, вот, то есть интегрировать тени архетипов, проработать, забрать оттуда ресурс, который там находится. Потому что наше бессознательное никогда не желает нам зла, оно просто, может быть, не всегда корректно нас, ну, понимает, да, что мы хотим. Вот. И, соответственно, когда мы это выстраиваем, мы приходим в центр. Мы приходим к нашей самости, где мы сами уже творим свою судьбу, где мы можем полностью свободно выбирать, потому что людям очень часто кажется, например, что это они выбирают, но на самом деле это выбирает не сам человек, а это выбор сделан еще поколениями людей до него, как реагировать на что-то, да, или это программа социума, архетипическая программа, потому что архетип — это, в принципе, программа социума, и выбирает не он, выбирает архетип. И, к сожалению, очень часто он выбирает в теневых проявлениях. Потому что даже если вот я очень люблю у себя в блоге проводить, ну, такие небольшие опросы, интерактивы, там, вспомните, какая у вас там любимая поговорка про деньги. Ну, вот и у большинства людей поговорки вспоминаются, где все плохо, где денег нет. Почему-то никто не вспоминает поговорки, где деньги есть, да? То есть, а что это говорит? А это говорит, что вот чуть-чуть копни под самый первый слой, и там уже совсем, ну, как бы неосознаваемые программы сидят, которые не работают на человека. Когда-то, допустим, да, было опасно быть богатым, ну, предположим, да, и человек может осознанно, ну, неосознанно, а бессознательно отказываться от богатства, потому что когда-то кого-то раскулачили. А вот это как программа, оно остается. И, в принципе, очень многие программы, не все, но многие, они относятся к тому или к другому архетипу. Вот и все. И вот то, что сейчас, например, очень говорят, там, вести там влог в стиле какого-нибудь архетипа, или сделать архетипический гардероб, или еще что-то. Да, это здорово, это замечательно, но суть суть она в другом. Суть в очень глубоком познании себя, трансформации и росте. Вот в этом суть. Можете поделиться личным примером, да? Вот вы с самого начала, да, сказали, что многие вещи вы проработали. Да. Окей, можно прям по ступенькам. Когда вы только начали заниматься архетипами, допустим, вы себя расшифровали, да, поняли, что проявляется больше, что там в теневом секторе, что дальше происходило, какова методика работы? Ну, сейчас та методика работы, с которой я начинала работать. Во-первых, архетипических систем очень много. И, например, богини в каждой женщине — это тоже архетипическая система. Боги греческого Олимпа — это архетипическая система, тоже с которыми работают юнигианцы. Я работала с системой, я пошла в школу Ларисы Ренар, вот, там тоже архетипическая система, но это потом я уже поняла, что это архетипическая система. И там были состояния, там любовница, хозяйка, королева, девочка и хранительница обруча. Ну, то есть интегральное состояние. Про ведьму почему-то не говорили, но, тем не менее, все-таки там она должна была быть. И я не могу сказать, к сожалению, я не могу сказать, что те архетипические системы, которые я изучала в то время, то есть были сдвиги,
Но сейчас я работаю совершенно по-другому уже. И, наверное, будет лучше, если я расскажу о том, как я работаю сейчас с этими Это архетипами. авторский метод, это какая-то ваша В личная принципе, технология? да. То есть это, ну, как, сейчас расскажу. Есть Пирсон, которая разработала систему из 12 архетипов. Вот, все ее, в принципе, кто архетипами интересуется, все ее знают. И она сделала открытие, что есть архетипический путь становления личности. Там 12 архетипов, и они как идут как 3 круга по спирали. То есть там архетипы семьи, архетипы пути, архетипы королевского двора. Но, к сожалению, это прекрасная система, она на самом деле изумительно работает. Но, как водится в книжках американских авторов, которые прекрасно умеют себя продавать, написано что, но не написано как. Как, да. Да. Потому что как стоит много тысяч или сотен тысяч долларов, чтобы это было как. Приходите, мы вас научим, это называется. Я тогда начала работать с моей подругой уже, партнером сейчас по бизнесу, Ольгой Черемновой. Она психолог, коуч, она медиум, вот, и мы с ней начали прорабатывать базовые установки, там, доверие к миру, доверие к людям, ценность. Ну, то есть я и до этого работала, но просто у меня не было никогда таких прорывов, скажем так. И потом, когда, ну, ценность себя, детско-родительские отношения. И потом, когда у меня встал вопрос в том, что я хочу свой курс сделать, я стала еще раз смотреть на это все. То есть, ну, как это из цикла я 3 года читала книжку, и вот на 3-й год я поняла, что там написано. И, соответственно, на вот этом вот синтезе я просто проанализировала ту работу, которые были, те моменты, которые мы прорабатывали, какие из них были мои личные, какие из них, ну, были установками социума, что это такое было, программы, то есть какие установки, например, должны быть, да, то есть, ну, ключевые моменты какие должны быть, чтобы проработать тот или иной архетип, чтобы он по-настоящему включился. Потому что, например, многие говорят там, ну, допустим, про архетип ребенка, он в тренде. Это первый архетип на архетипическом пути, это архетип простодушного. И все начинается с доверия к миру. То есть, да, самая вот эта вот база, это доверие к миру, как ее проработать. То есть, как сделать так, чтобы это доверие появилось. Потому что если мы включим телевизор, например, мы увидим, что там постоянно что-то случилось, катастрофа, трагедия, кого-то ограбили, мошенники были пойманы, там еще страшно, как страшно жить, это называется рубрика. Вот, и, соответственно, там, что простодушное — это про доверие к миру, это про любовь к себе, то есть оттуда начинается любовь к себе, потому что она закладывается в возрасте до 3 лет. Вот это любовь к себе, принятие себя, принятие мира, как он есть, и людей, как он есть. Вот, например, в буддизме это называется мир как бхага, мир как лотос. То есть, а лотос — это символ женщины. То есть, и когда ребенок, да, рождается, ну, вот одна из таких больших травм, которые есть, к сожалению, у многих людей, младенец рождается, да, и как это было сделано, и ребенка сразу забирают от мамы, да, кладут на какие-то холодные весы. И вот эти все моменты, они, хотим мы того или нет, они запечатляются. Они оказывают влияние, и потом, ну, опять-таки, уже тоже это доказано, что ребенок, когда он находится в животике у мамы, он все слышит, он все понимает, он все чувствует. И вот там вот формируется вот это доверие к миру, самое базовое. А потом уже ну, то есть, и, соответственно, я прорабатывала все вот эти моменты, то есть базовые вещи. Когда я их проработала, у меня стало, ну, больше происходить чудес, можно так сказать, да, то есть ты желаешь что-то, это происходит, ты загадываешь там клиента себе хорошего, то есть, ну, надо понимать, у меня, например, я, ну, вообще много работала с темой ценности, и у меня клиенты, то есть на консалтинг, на услуги, там я могу продавать на миллионные чеки. Вот я говорю, я хочу
клиента. И если ты доверяешь миру в полной мере, да, ты готов к таким деньгам, ты, ну, то есть там множество, на самом деле, еще программ идет, но базовое это доверие к миру, то тебе приходит такой клиент. Дальше уже там, насколько ты готов с ним работать, не сольешь ли ты его там и так далее, то есть на этапе сделки еще. Но это тоже, почему люди сливают, почему люди не могут, допустим, сказать свою цену. То есть там работает 3 архетипа на самом деле, это, 4 даже. Это базовые архетипы семьи, они отвечают за первичный материальный доход там где-то до 300 тысяч. Ну, всем родом из детства архетипы семьи там прекрасно раскладываются именно вот как по детско-родительским отношениям. И, в принципе, архетипы нам даны для того, чтобы, если мы в своей семье что-то недополучили, да, чтобы у нас это как вот на уровне инстинкта, да, как у котенка, там, не знаю, у щеночка, да, какие-то вещи, они уже сработали. Просто у нас инстинкты не только физические, там, да, глотание, сгибание там, коленки, бей или беги, но это инстинкт именно как вести себя в социуме. Если прям совсем грубо сказать, то это вот примерно так. И, соответственно, то есть стало приходить больше клиентов, стало больше обращений, больше интересных обращений, таких, как я загадывала. Потому что я доверяю, да, что у меня есть глубокое доверие к миру, и я по-другому реагирую вообще на все поступающие возможности, и у людей возникает другая реакция при общении со мной. Потому что мы все друг друга чувствуем бессознательно, и первое впечатление, оно формируется то ли за 2, то ли за 3 секунды. То есть мы еще здрасте не успели сказать. А уже все про нас все поняли. Вот. Согласна. Но вопрос. Можно я на секундочку уточню? Вот мне более-менее все понятно, когда мы работаем с брендом человека, да, с его бизнесом, да, и в какой архетип мы, скажем так, его отправляем, и по каким правилам в дальнейшем этот бренд должен развиваться, чтобы избежать, например, да, ошибок и так далее, не заходить на чужие территории. Но относительно человека, когда он, допустим, понимает, как, грубо говоря, устроен этот мир, да, когда он может считать более-менее любого, да, там, и по одежде, и по манере там, говорения и так далее. Когда он начинает играть роли, применять, да, примерять на себя эти маски, все-таки его самость, его сущность, она разве не остается при этом той же самой? То есть та, которая когда-то где-то была заложена, сформирована, и из нее, может быть, действительно тяжело. Я не знаю, какие должны изменения в жизни произойти, чтобы человек действительно поменялся. Здесь, смотрите, у меня вообще восприятие, вот кто-то говорит, люди не меняются, кто-то говорит, люди меняются. Я считаю, что люди меняются. Но как они меняются? Да? Каждый, представим, что человек это, все-таки это многогранная личность, да? Человек как бриллиант. И вопрос в том, какие грани, да, ограняются, какими гранями он поворачивается, на что он пускает вот этот вот свет своего внимания, своего фокуса внимания. Потому что каждый человек, у меня папа, например, он считает вообще категорически, люди не меняются. И я ему все время говорю контраргумент. Он мне сам в какой-то момент сказал: Юля, как ты поменялась? То есть вот когда я уже поняла вот это вот, как это работается, как это проходится, то есть вот эти там моменты детских травм очень много было проработано, то есть что от чего зависит, как это можно активизировать, то есть какие-то сильные моменты активизировать по своему желанию. Он мне сказал: ты очень поменялась, ты стала взрослой. Это мой папа сказал. Вот, то есть папа, который у меня просто жуткий скептик, наверное, прям такой достаточно жесткий в этом плане. И он сказал: да, ты изменилась. И вот можно обратить внимание, что те люди, которые действительно поменялись, всегда можно сказать: да, как сильно он поменялся, но найдется кто-то, кто вспомнит. Но в детстве же у него же это было, это же проявлялось. Так же, как и негативное до этого тоже было в его детстве и тоже проявлялось. Помните вот эта притча про индийского шамана, который говорит, там на одном плече у него там серый волк, на другом у него белый волк, да, один злобы, другой доброты. Какой побеждает? Тот, которого я кормлю. И вот здесь, в принципе, тоже самое, но есть такой момент, что у каждого архетипа, у каждого человека есть какие-то теневые проявления. Все мы, не бывает идеальных там солнечных зайчиков, скажем так.
Вопрос в том, что в каждой, ну, можно сказать, каждая тень, она сделана из золота. И вот это золото достать, да, а то, что там не золото, все-таки как бы утилизируем. Вот знаете, немножко звучит даже как инструмент манипулирования. То есть получается, что ты понял про себя, ты понял про других. И такой достаешь масочку, надеваешь и говоришь миру: здравствуйте, мои дорогие, как я рад вас сегодня всех здесь видеть. Да? Ну, Потом снял масочку и остался с собой наедине с хмурым лицом. Нет? Во-первых, нет. Ну, то есть, есть, конечно, кто-то, кто применяет так. Я как бы всегда говорю о другом. Конечно, если ты умеешь... Это, знаете, это как НЛП. Кто-то использует НЛП для манипуляций, а кто-то для того, для чего НЛП было создано, чтобы понять другого человека прежде всего. То есть научиться говорить на его языке, научиться его понимать и доносить ему свою мысль, быть услышанным. То есть, ну, это так же, как как атомная энергия, да, вот есть мирный атом, а есть там атом для ядерной бомбы. Но атом от этого не меняется, это от того, как человек им распоряжается, скажем так. Я всегда говорю о том, что, во-первых, очень видно, когда мы настоящие, когда нет. В психологии есть такое понятие конгруентность, то есть, ну, соответствие, да, внешнего и внутреннего. И вообще все очень хорошо, дураков нет. Все хорошо все считывают. Просто кто-то хочет обмануться по каким-то своим причинам, какие-то у него программы работают, да, им надо подтвердиться, что его обманут. А кто-то, ну, как бы копчиковый анализатор срабатывает, а он почему-то, как бы, ну, например, сделка не происходит. Ну, неважно, там, сделка, отношения, ухаживание, да все что угодно. И когда человек просто начинает, например, архетипы на себя примерять для манипуляции, ну, я, например, это всегда вижу. То есть для меня не составляет труда. У меня просто, ну, благодаря тому, что есть профессиональный навык, я могу объяснить по полочкам, разложить. Потому что. А человек просто с хорошо развитой интуицией скажет: ой, блин, нет, что-то, короче, тут какая-то лажа, и просто пойдет мимо. Он не скажет, что конкретно, но он все равно почувствует. В каждом из нас есть все 12 архетипов. И, ну, вот если по Пирсон, ну, и вообще все архетипы в нас есть, потому что мы как наше бессознательное, как компьютер, да, допустим, подключен к общему коллективному бессознательному, как-то компьютер с выходом в интернет. Вот, поэтому в нас есть все и все знания. Мы можем их, ну, как бы при желании притянуть, раскрыть. Вот, поэтому я, например, очень ответственно отношусь к той информации, которую я потребляю, и ту информацию, которую я даю людям. И, соответственно, когда мы просто в себе, в чем как бы мастерство, да, в чем навык, когда ты прожил разные архетипы внутри себя, ты их распаковал, ты вспоминаешь свой опыт, например, как ты был ребенком, или как ты отправился, да, в свой поиск, или как ты был героем, и ты включаешь вот эту часть себя и из сердца, да, из все равно своей личной интерпретации, да, из личного прочтения, там, архетипа, которое, вот чем глубже личное прочтение, тем ближе это к самости, да, тем ближе это в центр. Ты из этого говоришь. И это совсем по-другому. То есть это, ну, невозможно подделать. Мы всегда чувствуем, когда человек говорит от сердца. Ну, правда. Хорошо, Юлия, а вас еще люди способны удивлять? Или вы, в принципе, считываете их так моментально, что можете просчитать все их ходы наперед? Я в целом, ну, вообще, как и рассказываю на курсах, на коучинге. И в целом, если ты понимаешь, ну, архетипическую модель, она встроена, ну, она очень хорошо встраивается, потому что, в принципе, каждый человек, который соприкасается, он говорит: блин, ну, это ж правда так. То есть это настолько интегрируется с нашим опытом, просто это как все начинает складываться один к одному. И что архетипы, если ты их увидел, ты их уже потом все, ты не развидишь, это на всю жизнь. Вот. И, соответственно, людям, то есть я могу предсказать, как будет, ну, то есть, как это, наверняка знает только Бог, да, у человека все равно всегда при этом есть свобода выбора, он может что-то переделать, но какие-то тенденции, они достаточно легко просчитываются, это раз. Во-вторых, это, ну, может быть, даже не столько связано именно с архетипами, ну, тоже там вот умение слышать и слушать, оно тоже там формируется на
архетипе ребенка простодушного, потом на архетипе славного малого, связанное с общениями с людьми, развивается. Когда ты слышишь, что говорят люди, то ты понимаешь, что они на самом деле думают. И вот очень часто, например, когда там блогеры приходят, там запуск не получается, продажи не идут, то есть в чем проблема? И начинаешь читать текст, и ты понимаешь, что на самом деле произошло, что человек выгорел от людей, устал. Или человек занимается, почему не удается там перейти в более высокий ценовой сегмент. А человек, например, в текстах у него есть обесценивание. Это не всегда именно по теме, ну, скажем так, профессиональной деятельности. Но если человек, в принципе, допускает обесценивание в своей жизни, это связано непосредственно, то есть это тоже архетип простодушного, прежде всего, там базовая ценность себя как личности. И профессиональная ценность, это архетип героя уже. То неважно, в какой сфере он это допустил, это может выйти как бы совершенно в другой области. Важно, что это есть где-то внутри в сознании, ну, бессознательном самого человека. Если клиенты обесценивают, если близкие обесценивают, это означает, что когда-то давно человек обесценил сам себя, иногда в самом раннем детстве. Это он начал, скажем так. Вот, и когда, например, и человек никогда не скажет того, чего у него нет где-то в его бессознательном. Поэтому вот это вот, кто как обзывается, тот так и называется. Ой, да? Я так и знала, что вы приведете этот пример. Конечно, это у вас интуиция хорошо развита. На самом деле, вот посмотрите, у вас сзади, ну, не знаю, баннер или плакат. То есть он же, во-первых, он выполнен в цветах, характерных для магов. То есть там чувствуется, что есть связь с бессознательным. То есть это, как правило, люди, у кого этот архетип звучит, у них очень хорошая связь со своей интуицией, то есть, ну, со своим бессознательным, в принципе. Вот. И поэтому, когда чем больше мы это тренируем, развиваем, высвобождаем, то есть когда мы снимаем блоки по очереди там, с каждого архетипа, тем больше это распаковывается, то мы уже начинаем просто догадываться, про что скажет человек. Можно кто-то говорит, ну что такое интуиция? Это огромная там насмотренность, да? Ну, допустим. Кто-то еще что-то. Ну, не важно. Ну, на самом деле, это вам шашечки или ехать, да? Точно ли важно, как именно это работает? Это работает. Вот. Поэтому, вот, кстати, у нас был тут комментарий. Мне кажется, что суть человека не меняется. Он может расти, понимать свои дробеки, контролировать себя, а в стрессе или, наоборот, слишком расслабляясь, проявляет свою суть. В принципе, да, то есть суть человека, она, ну вот как ядро его личности, оно остается всегда, но это вопрос именно какими гранями это разворачивается. Опять-таки нет каких-то, вот я тоже все время говорю, нет каких-то хороших или плохих, ну как бы есть, конечно, но, допустим, возьмем такое качество человека, как жестокость. Это тень архетипа героя и тень архетипа бунтаря. Они там в чем-то пересекаются, в чем-то нет. Жестокость — это плохо. Ну, вряд ли кто-то будет с этим спорить. Но, например, в жестокости есть такая черта, как жесткость. И иногда нужно быть жестким. И это, наоборот, милосердно по отношению к другим. Да? Как это? Не тянуть пластырь долго и медленно, а просто как вот сорвать, да, какую-то. Иногда человеку надо дать затрещину, чтобы он пришел в себя. И это не жестокость. Да, это необходимая жесткость, но на самом деле это милосердие к нему. То есть и с каждой такой тенью, когда что-то такое есть в человеке, с этим надо разбираться и доставать вот это золото из этого. И убирать именно те программы, которые, ну, необходимо утилизировать. То же самое я говорю, например, про доверие к миру, про доверие к людям. Но тоже надо учиться понимать, кому, когда и как доверять. Да, то есть не всем подряд. То есть в целом, например, я доверяю людям, но я знаю, кому, когда и как я доверяю, и что я доверяю. Это тоже очень важно понять каждому человеку, это тоже прорабатывается. И, например, ну, вот, кстати, да, а как это конкретно, что это такое? У меня, например, были проблемы то есть, ну, тоже надо понимать, что к тому моменту, как я стала с этим работать, это не то, что у меня все было плохо. Нет. Я построила с мужем успешный бизнес, который 8 лет проработал. Я работала с ВТБ, с КАМАЗом. 5 лет я делала социальную рекламу по заказу Смольного.
У меня топовые клиенты были, там, я продавала на миллионы рублей, там, и свои личные услуги, и там миллионные рекламные бюджеты в месяц через, ну, как бы, мои проекты были. И, соответственно, то есть это не то, что как бы все плохо, нет. Но, например, у меня были негативные моменты в общении с клиентами, что клиенты обесценивали, что мне было тяжело, например, продавать на большие чеки, но потом я как бы прорабатывала, и у меня получалось все больше, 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 потому что это от внутреннего ощущения зависит прежде всего. Ну, конечно, как бы, ну, при этом у меня, конечно, были твердые навыки. Это не так, что я такая вот ничего не знала, и тут такая проработала свои психологические блоки, и началось. Нет. У меня была проблема, что навыки высокие, а продаваться тяжело. И у меня были стычки, ну, по некоторым вопросам с клиентами, то есть, ну, повторяющиеся ситуации. Там недопонимание, например, что обещали, что они обещали, с каким-то подозрением я местами где-то к ним относилась, что клиент может начать дурить, там еще что-то у меня такое было. И стали разбираться, где у меня было, например, потеряно доверие к людям. Когда такое случилось? И всплыла ситуация, когда мне было, 4 года, и мальчик, с которым мы, ну так, типа, у нас было 2 враждующих лагеря, вот, из другого лагеря, подарил мне конфетку. И мне так приятно было, я так порадовалась, думала, ну, наконец-то, ну, получилось, там, меня оценили, и вот получится сейчас дружить, как здорово. А я разворачиваю конфетку, а там песок с шелухой. Мне кажется, у меня была точно такая же история. Вот. А вывод-то сделан далеко идущий. Во-первых, людям верить нельзя. Во-вторых, Да. мужикам верить нельзя. Вообще. Нет им доверия. То есть, и вот эти вот ситуации, то есть, они просто, ну, как бы блокируют архетипическую энергию, уводят ее в тень. И, как правило, большинство людей, он просто реально сыпется на архетипах семьи. Вот когда не получается у людей там до 100 тысяч особенно зарабатывать, это вообще, это доверие к миру, доверие к людям, любовь к себе, вот самые базовые вещи. Вот, потом детско-родительские отношения уже, ну, очень сильно начинают играть. И то есть просто на этом увязает, мне кажется, там 80-90% людей. Потому что то, что им было дано, ну, скажем так, от рождения, да, то все те навыки социальные, с которыми у нас должно быть все в порядке, а нет, не получается, потому что вот такие вот ситуации, они их блокировали, и даже, то есть, во-первых, не всегда удается людям, когда вот почему я сейчас перешла именно с формата курса в коучинговый формат, потому что не всегда людям удается найти первую ситуацию, то есть где это сформировалось. А когда мы находим корневую ситуацию, то очень много мелкой шушеры, скажем так, которая сверху, она просто, ну, как рассоздается сама собой. То есть она слетает, и все, и больше не возвращается. А во-вторых, даже когда человек, вот почему, опять-таки, я работаю с Олей, что, во-первых, человек может найти ситуацию, и он, допустим, может понять, что у него нет доверия к людям, но он не понимает, как это доверие к людям сформировать, когда его жизненный опыт, да, который он же сам себе и притянул, доказывает, что им верить нельзя. И вот человек может ходить там на годы терапии. Ну вот я на своем опыте проверила авторские Олины техники, и вот сейчас на коучинге, соответственно, мы тоже их используем для того, чтобы у людей вот эти изменения, чтобы они были, ну, просто быстрые. Вот, и, соответственно, дальше у каждого там свое, в зависимости, чем я еще очень люблю архетипическую систему, потому что, например, там можно очень быстро проводить диагностику, в чем проблема, как будет развиваться ситуация, и очень быстро человека проводить как бы по вот этой спиральке архетипической. И там это очень коррелирует с состоянием дохода, потому что, ну, в моей философии, в жизненной, деньги, ну, и по моему опыту, и по опыту клиентскому, деньги это не про деньги. Деньги это просто следствие нашего внутреннего состояния. Насколько, какие моменты, какие наше мышление, психологические программы, которые срабатывают. А мышление это, в принципе, вот эти вот наши первичные реакции, да, первые мысли, которые возникают. А они закладываются, они идут из бессознательных программ, 90% которых мы даже не осознаем.
в общем-то. Да, откуда они взялись, это всегда вопрос открытый. И, соответственно, там, допустим, до 300 тысяч, если человек, то, скорее всего, у него вот эти программы не дотянуты. До миллиона, там, это уже следующее, это архетипы пути, это, ну, архетипы реализации непосредственно. Когда человек отправляется в путь, и там он находит, то есть в чем его силы, таланты, в него в чем-то спадают эти розовые очки, и он познает, то есть, ну, вот на курсе тоже на коучинге рассказываю очень подробно там про древо познания добра и зла, вот эта вся большая мифология тоже там раскрывается, и человек понимает, что такое добро, что такое зло, что такое я, как я творю свою жизнь, это все архетипы пути. И потом уже, вот, ну, если мы про социальную жизнь говорим, архетипы, как писал Юнг, это русло, по которым всегда текла социальная жизнь. Русло рек, по которым всегда текла социальная жизнь. А потом выходим в масштабирование бизнеса, ну, вот когда человек занимает уже, ну, делает многое для социума, да, для общества, в котором он живет. Это уже архетипы королевского двора, и там, конечно, уже доход может быть абсолютно любой. Но все равно, вне зависимости от того, на каком там уровне благосостояния, например, находится человек, может оказаться, что на каждом уровне, то есть когда мы же мы не можем сразу проработать там на 300% какой-то архетип или даже на 100%. То есть какие-то слои в доступе, да, верхние, мы их снимаем, идет движение. А потом всплывают, например, те программы, в том числе заложенные родителями, заложенными по роду в нашей стране, например, которые до какой-то, ну, например, до какого-то дохода или до какой-то ситуации они просто не играли. И, например, человек не боялся выступать на группу там в 50 человек, а когда 5000 человек, у него всплыли, ну, программы, которые раньше, они просто, как бы, они жили, они всегда были, но это было не актуально. Или, например, человек зарабатывал, допустим, 100 тысяч, там он дорос до миллиона, думает, о, все, у меня, типа, все прокачано по деньгам. А на 10 он не может выйти, потому что там уже, то есть, да, возвращаемся обратно в какие-то вот программы, опять-таки, как правило, там, заложенные еще в детстве, которые его там не пускают. И постепенно, вот пласт за пластом, все это снимается, и можно обратить внимание, что люди, которые именно получили большое благосостояние своим трудом, благодаря своей там активной роли в обществе, они очень живые и очень настоящие. Вот великие люди, они всегда очень просты. Ты с ними общаешься, и с ними так легко, приятно. Это потому, что у них нет вот этого наносного материала. Они говорят сразу в суть, потому что они говорят из самости своей. И они уже понимают, что как бы игра разума, ну, почти все игра разума, в принципе, если на то пошло. И с ними очень легко. То есть, и чем больше просто мы прорабатываем именно архетипический материал, тем больше, чем больше мы думаем, осознаем себя, тем меньше остается именно вот этого универсального архетипического материала, и тем больше формируется нашего на базе нашей, ну, самости, да, вот можно как коралл растет, да, например, вот изнутри, да, вот он прорастает. Вот, поэтому, ну, а самость это, естественно, самое интересное, потому что, конечно, цель каждого человека это быть настоящим, быть подлинным, быть живым. Каждый человек, то есть все люди, с одной стороны, все люди очень разные, а с другой стороны, абсолютно каждый человек хочет быть счастливым. Просто счастье у каждого свое. Так же, как и внутри, каждый из нас абсолютно уникален, пришел со своими талантами в этот мир. И очень грустно, если эти таланты не раскрыты. Когда вот они на коучинговых программах раскрываются, это большое счастье для меня, для Оли, когда тоже это вот очень интересные моменты. Например, была девушка-астролог, ну, она сильный астролог, хороший, пришла на архетипы, ну, у нее там что-то там 7000 клиентов, что ли, у нее там вот, через нее уже прошло. И она говорила, что, например, в астрологии ей не давались хорарные карты. То есть это, ну, когда да или нет. И по мере того, ну, то есть мне приходили такие клиенты, не расшифровывались так карты. И когда она проработала свои блоки, у нее пошел поток на хорарные карты. То есть у нее стали приходить клиенты один за одним, где можно четко сказать да или четко сказать нет.
И, ну, а раньше этого не было. То есть, это вот, ну, реально как магия, можно сказать, но нет, это внутреннее наше мышление, это наше внутреннее состояние. Опять-таки, каких клиентов мы привлекаем к себе, что мы себе позволяем. Вот. Вернемся к началу нашего Да, разговора. Я теперь давайте. поняла, какая огромная работа, какой путь вы прошли для вот этого 2020 прорывного года, потому что тогда были, да, я так понимаю, запущены вот эти 2 курса, Да. у вас сейчас там есть и бот уже в Телеграм-канале, и вы даете много, в том числе, бесплатного контента, да, но ваша консультация лично, да, и ваше время стоит Да, достаточно моя дорого только для консультация тех, стоит 20 тысяч. кто Да, уже готов идти действительно на какой-то да. более высокий уровень. Да, опять-таки тоже это к вопросу, что многим людям кажется, что нельзя там на маленьком аккаунте там запуститься, нельзя на маленьком аккаунте зарабатывать там, делать миллионные запуски, там нельзя, или привлекать клиентов на высокие чеки. Ну, а в моем понимании высокий чек это, ну, там, сотни тысяч или уже миллионы. Вот. На самом деле все можно. То есть это на именно вас придут именно ваши люди, которым откликается именно то, что вы говорите, не масс-маркет, скажем так, да, который вот то, что все говорят. И они будут готовы вам платить на каждого, абсолютно на каждого человека. Клиентов достаточно и больше, чем достаточно. И это, ну вот сейчас будет коучинговая программа «Внутренний путь к деньгам» 12 апреля. Она стартует, и, соответственно, там мы прорабатываем вот эти вот моменты. Это больше как для экспертов, для людей, кто хочет, ну, уже со скиллами, кто хочет сильно прокачать тему денег, кто готов двигаться. И это будет двухмесячная коуч-программа. Там будут внутренние проработки, маркетинг. Всех приглашаем, всем очень рады. Если вы думаете, там, актуально вам, какие результаты вы можете достигнуть, то приглашаем на бесплатную диагностическую консультацию. Ссылка у меня в шапке профиля, там заходите, просто записываетесь, и мы с Олей подберем время. Единственное, что всегда это утреннее время, потому что у нас с Олей плюс 7 часов, она из Хабаровска. И, соответственно, будем всем очень рады. Программы очень действенные, можно вот с первой программы почитать отзывы, вот с текущей программы пока отзывы почитать нельзя, там тоже большие идут трансформации, но мы из чатов, хотя порой очень хочется все заскриншотить, рассказать, показать, но это в основном очень личные вещи, потому что, например, иногда человек не может сделать шапку профиля, потому что он там не может принять какую-то часть себя, а за этим кроется огромная внутренняя травма детская. То есть это кажется только, что, ну что там делать, написал шапку профиля. Почему раньше ты не написал? А там вот оказывается такой вот айсберг снизу, ну, здоровый совсем, вот, с которым надо работать. Да, поэтому все реально, и в принципе у нас несколько человек, ну вот на первых, ну то есть вот в такой же программе сейчас программа по архетипам, вот на такой же программе у нас девушка поставила 2 месяца, она закрыла самые большие продажи в жизни, то есть самые большие. А она пришла, ну, как бы далеко не на стартовом уровне, то есть там доход тоже сотни тысяч был у нее ежемесячный. Потом, ну, это тоже такой минус, все, как бы, все очень хотят читать цифры, но как бы никто не любит говорить о своих цифрах. Точно, никто не готов показывать, да. Да, но никто не готов показывать. Второй человек тоже там по сравнению со стандартным месяцем, по-моему, в 3 или в 4 раза больше заработал, а по сравнению за последние 2 года в 2 раза, то есть самый высокий, то есть 2 раза увеличил, чем был лучший месяц. Потом еще один молодой человек, он был на индивидуальном тарифе, и вот сейчас он продолжает. Он уже как идет за большими деньгами, как он сказал. Тоже там были отличные результаты, и он... То есть там деньги — это как вишенка на торте уже. Суть в уверенности. Он проработал отношения с сыном. То есть там вообще все, что мы меняем, это сразу же как бы автоматически уходит детям. То есть у них уже не будет этих проблем. Ну, конечно, если они сами себе их не создадут усиленным трудом.
Вот. И тоже у него был, там он поставил себе очень высокую для него планку по доходу, и там все, что больше, он готов был потратить на себя, скажем так, побаловать себя. Он купил себе часы Garmin, о которых он мечтал год, он купил себе камеру Canon, и мне кажется, что у него еще осталось, но я не уверена. То есть все это очень классно работает. Ну, он не стал писать цифры, поэтому я не буду говорить, что еще там было куплено у него в процессе, но это были как инвестиции его. Тоже это все, ну, это очень быстро все работает, потому что, когда мы только начинаем двигаться в правильном направлении, копаем там, где надо, изменения наступают практически мгновенно. Другой вопрос, насколько человек готов к этим результатам и готов зайти в те места, где на самом деле больно. Потому что именно эти места нас ограничивают. И как говорят ребята с коучинга всегда, говорят, это очень много домашки. И это ощущение такое, что ты как разгружал вагоны. Но зато появляются деньги, отношения, меняются отношения с близкими, с семьей, с родителями, с детьми. То есть это того стоит. Ну, кто готов работать? Однозначно. Всех ждем. Да. Супер. На этой прекрасной, приятной ноте давайте прощаться. До новых встреч. Давайте. Благодарю. Я очень благодарна. Зарядилась от вас на 200%. Спасибо. Ну, спасибо, да, за обратную связь. Да, заряжаться это тоже к нам. Все ссылочки на вас прикреплю к этому видео, чтобы те, кто хочет, да, добрался. Да, будем очень всем рады. Приходите. Все, всем до новых встреч, до связи, всего доброго. Всем пока, чудесной недели уже практически, новой, рабочей. Все, всем пока. До свидания. Угу.